Сын, ты-то как? Я нормально, я не веду. Кого? Не, ну ты не за это явно. Лёш. Ты не сюда, ты вот здесь сейчас. Вот здесь, потому что здесь уже, смотри, тоже разболочено. Здесь гризли, кварт сегодня засел 700. Когда? Когда мы только-только подъехали, он здесь сначала сел, потом там. Вот здесь не пробито, потому что вот здесь вот рыхлили. Вон там вот будет горка большая очень. Здесь посмотри, какой спуск. Я бампером упрусь и все. А здесь ты не пройдешь вообще. А здесь не нафиг не надо. Ну куда ты? Я приеду, чуть поржать на них. Говорит, я поеду дорогу скажу. Да? Ну что, я показал. Ага. Они там минут 40 копались. Два брата Говорю, я говорю, пойду, говорю, за сыном, блядь. Говорит, ты говоришь, он что дорогу покажет? Говорю, он дорогу покажет. Говорю, пока в это говно не залезет, не угомонится. Не, я сначала гризли кинул. Ты? Да. Не надо. Я лепетку чуть. Не коробку, ничего. Вообще. Ручей волшебник. Пап, руль выверни. Выверни. Град ебашу, блядь. Спасибо. Здесь только лебедит заодно.
Я тоже там не вынырну. Ой, опасно идти. Фу, блин. А говоришь, не вынырнешь.